Большой зал городского дворца культуры, сцена, за считанные часы до начала выступления, прогон спектакля и проверка оборудования. Не трогай меня! За 2 дня гастролей сыктывкарские артисты показали ухтинскому зрителю спектакль по знакомому еще со школы каждому тексту Антона Чехова «Каштанка» в постановке режиссера Дениса Рассыхаева. Он же поставил и второй спектакль, который молодежный театр привез ухтинскому зрителю «Игра в фанты». Одноименная пьеса известного российского драматурга Николая Калиды, на первый взгляд, незамысловатая история. По сюжету молодые люди вместе встречают Новый год. Во время посиделок герои решают сыграть фанты, но задания в них выпадают не совсем забавные. И вот если вы посмотрите спектакль, что делают ребята? Одному, значит, позвонить в скорую, наврать, что тебе плохо, и скорая приезжает. Это значит, это скорая кого-то оставил, кто нуждался. Или вот убить человека. Молодые люди думают, что прекрасно все завершилось, никто не умер, но на самом деле... А что на самом деле, зритель сможет узнать, посмотрев спектакль. Молодежный театр Коми работает на базе Академического театра драмы имени Виктора Савина. Артисты заняты в постановках обоих театров. В Сыктывкаре игра «Фанты» идет в камерном зале меньше, чем на 100 зрителей. Большой зал Ухтинского ГДК может вместить 900 человек. У артистов новая задача – удержать зрителя в не совсем привычных условиях. Мы больше привыкли играть этот спектакль на камерной сцене, когда зрителя значительно меньше и он ближе. Поэтому есть такие мелкие какие-то оценки, которые он замечает, когда находится ближе, что для нас было важно во время постановочного процесса. Сейчас мы играем на большой зал, и у нас уже был такой опыт, и мы это учитываем и вносим какие-то актерские коррективы для того, чтобы зритель ничего не упустил. Спектакль «Игра в фанты» длится почти 3 часа. В первой части артисты выходят на сцену загримированными. Во второй маски с персонажей спадают и в прямом, и в переносном смысле. В жизни же мы часто бываем дома одни, а в обществе другими, да? Какую-то маску мы на себя надеваем, и тем самым мы защищаем себя, а может быть наоборот. Вот. Мне кажется, в спектакле тоже вот эти маски для того, чтобы скрыть все свое естество. И во втором акте, так как происходит событие, да, важное для всех, это событие тем влияет на них так, что постепенно они начинают облегчаться. То есть они становятся такими, какими они есть на самом деле. Спектакли молодежного театра Республики Коми отличаются более неожиданной для зрителя формой, но не в ущерб содержанию. И такой подход помогает постановкам молодых сыктывкарских артистов находить своего зрителя. Молодежь ходит на молодежь. И когда мы говорим, что это молодежный театр, то мы ожидаем, что на это название как раз откликнется молодой зритель. И этот театр создавался как раз именно на эту аудиторию. И так и получилось. Спектакли отличаются, и у нас есть уже зрители, которые ходят только на спектакли молодежного театра. Молодежный театр Республики Коми – один из самых молодых театров в стране. Его открыли в 2019 году, в год театра в России. С тех пор в репертуаре накопилось 10 спектаклей. А в середине апреля артисты молодежного театра Коми представят премьеру «Довлатов. Роман особого назначения», пьесу о жизни писателя Сергея Довлатова. Одна из основ сюжета – переписка писателя в период службы в Чиневорике с сыктывкарской студенткой Светланой Меньшиковой. Роман Кирпа, Павел Лагутин, телеканал Юрган, Ухта.